Невского. Выход к причалу Сити Багратион. Дорогомиловская застава. Кстати, тут электробусик был не говорящий. Следующая остановка – Кутузовский проспект, дом 8. Во время поездки держитесь за поручень. Для вашей безопасности рекомендуем не перемещаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Кутузовский проспект, дом 8. Видели аптеку Рига? В Москве она есть. Аптека Ригова.
Библиотека имени Ленина. Библиотека имени Ленина. Станция метро. Библиотека имени Ленина. Манежная площадь.
мене пишуть. Театральная площадь. Сокомиловского. Следующая остановка. Сокомиловского. Метро Лубянка. остановок.
Пятинские ворота. Нет, не обижаю. Тут светофор. Так а что на тебе? Где тут светофор, а он? Ну так сколько? Так а сколько это еще? Будут понимать? Понимать? Она увидит, если ты что-то начинаешь, а потом понимать, и это она начнет. Смотри. Ну да.
Метро Сухаревская. Мещерская слобода. Аптекарский огород. Метро проспекта Мира.
Метро проспекта Мира. Садись, Радиальная. тебе нормально? Капельский переулок. Смешное название. Это пятитысячная остановка. А, вот это Да. тысячная остановка. Представляешь? Следующая остановка – Банный переулок. Не стойте на площадке у первой двери. Это ограничивает обзор и влияет на безопасное движение. Не отвлекайте водителя. По возможности проходите в середину салона. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендуем не перемещаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Банный переулок. Следующая остановка – Трифоновская улица.
Новоалексеевская улица. Вот здесь аппарат. Кстати, можно я вот так Следующая остановка – метро Алексеевская. При выходе не забывайте свои вещи. А забытых вещах не трогайте. Сообщите водителю. Я сейчас... Метро Алексеевская. Это сейчас закончится. Знаешь? Ну иди садись. Следующая остановка – Староалексеевская улица. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную социальную или банковскую карту к валидатору. Убедитесь, что на экране загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Да, ну как Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Староалексеевская улица. Ребят, прикиньте, сейчас было как в Лязике. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо, приятной поездки. В Лязиках, в оренбургских, там говорит только мужчина, а тут женщина говорит. Значит, Москва как-то связана с Оренбургом. Следующая остановка – Маломосковская улица. Не стойте на площадке у первой двери. Это ограничивает обзор и влияет на безопасное движение. Не отвлекайте водителя. По возможности проходите в середину салона. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендуем не перемещаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Маломосковская улица. Следующая остановка – улица Кибальчича. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендуем не перемещаться по салону при движении транспорта.